Стук сердца — это миг. Мой метроном меня стращает, что жизнь по капле утекает. И я еще не надышался, я привык к тому, что нету утра рядом, что нет полей и нет лесов, и не ласкаешь меня взглядом, душа закрыта на засов. Но каждый миг идет куда-то, во мне неведомых дорог так много тайн, и между строк свое я спрячу откровенье, что я любил тебя как мог. И та любовь мне греет душу, и то, что плыл по мере сил, искал корабль рая сушу, и слезы в море горько лил. Но в этом радостном движении уже есть смысл, уже есть цель, как будто в сладостном томлении еще неведомых земель. И написать его несложно, письмо, где много разных строк, текут, и надо осторожно ступать, чтобы каждый шаг был впрок, чтобы каждый шаг наполнен смыслом, где оставляю я следы, и в них душа наполнит жизнью. Мой путь уходит в эти сны. Это испытание? Это не испытание, это